Денис ТВ представляет в главной роли Денис, оператор Денис, режиссер Денис, продюсер Денис. Сегодня у нас на голубом костерке собственной персоной засветился сам Рудик. Пропащий та самая легендарная личность, пропащий Рудик, тот самый киногерой киноновеллы «Первая кровь» и уже «Зимний период». Итак, Рудик, как нашлись-то вообще? Нашлись-то Вот как? неужели как-то я появился на планете Земля под Новый год? Это как-то вообще странно. Сам собственный персонаж. Как так появился-то, блин? Я вообще не понимаю. И у Рудика есть целое объявление, поздравление с Новым годом наших телезрителей. Слушаем вас. Ну я поздравляю всех с Новым годом, особенно своего искателя, кто меня искал столько лет. 2 года искал, блин. Где искатель-то у меня? Там. Продолжайте. Вот, искал. И я появился под Новый год. Так, очень интересно. Теперь поздравьте всех наших телезрителей 0,5 человека. Да, поздравьте, пожалуйста. Ну, всех 0,5 с Новым годом. И всего хорошего. Ты знаешь, В итоге, мы хотим вместе с Рудиком поздравить наших россиян с Новым годом, поздравить их с новым счастьем, с новым вообще столом, который у них находится. И то, что вот они сделали в этом старом году, чтобы вот, если нужное, то пусть будет нужное, если не нужное, то пусть уходит вообще никуда. Вот, мы хотим с Рудиком вот лично вот с этим пидорасом. Рудик и сам преследователь. Обратим внимание на это. Мы хотим с этим человеком, не пидорасом, опять же, сказать то, что мы любим вас, мы хотим вас и обожаем. Спасибо вам, с Новым годом 2020. всех с Новым годом! С Новым годом!